Задача наших финансовых консультантов – помочь клиенту грамотно и максимально эффективно распределить свои финансовые ресурсы, просчитать финансовые риски и создать свою финансовую стратегию. Все эти услуги типичны именно для финансового консалтинга. Мы консультанты, а непосредственно для осуществления торговых операций клиенту необходим брокер. Именно брокер сводит вместе покупателя и продавца, являясь в этом случае посредником. Поэтому мы, мы были весьма удивлены заявлению Национальной комиссии по ценным бумагам и фондовому рынку, которая сменила, смешала и подменила эти понятия. Смущает также размытость формулировок. Например, комиссия усматривает в нашей деятельности, я процитирую, «признаки возможного злоупотребления на рынке финансовых услуг». Где конкретика? Злоупотребление либо есть, либо его нет. Если оно есть, предоставьте прямые доказательства. А подтверждений этому у комиссии нет и быть не может. Заявление комиссии, Национальной комиссии по ценным бумагам и, финансов, и фондовому рынку больше э, напоминает э, слухи и сплетни. Я хочу попросить моих коллег более детально остановиться на отдельных моментах упомянутых в этом так называемом предупреждении. И передаю слово руководителю Офиса Центра биржевых технологий в городе Киев Крупенко Дмитрию. Прошу, Дмитрий. Добрый день. В так называемом предупреждении Национальной комиссии по ценным бумагам и фондовому рынку есть несколько отсылок к теме рекламы нашей компании, и в частности рекламной кампании в Киеве. Хочу отметить, что развернутая рекламная кампания Проводится во всех городах, где есть офисы нашей компании. Она отражает деятельность нашей компании и весь спектр предлагаемых нами услуг. И не противоречит законодательству Украины о рекламе. Семинары, тренинги и мастер-классы действительно проводятся на бесплатной основе. Помимо этого есть и платные курсы обучения торговли на финансовых рынках. И все это отображено на нашей рекламе. Кроме того... У комиссии в его, в его предупреждении есть намек на то, что Центр биржевых технологий стремится к, э, к анонимности. Это абсурдное заявление, потому что первые лица компании Центра биржевых технологий ⁇ это все публичные личности. Перед вами сейчас сидит практически все руководство Центра биржевых технологий. И это именно те люди, которые обучают наших клиентов, проводят семинары, тренинги, мастер-классы в офисах нашей компании. Помимо этого мы активно ведем социальные сети. Мы ведем свои личные сайты и свои личные блоги, на которых есть наши фотографии и наши личные данные. Также наши лица отображаются на рекламных роликах в интернете и на внешней рекламе. Сложно представить себе более открытую политику. Компания также не скрывает других своих сотрудников. У наших ведущих финансовых консультантов также есть свои сайты и личные блоги. Они проводят вебинары снимает и выкладывает в общий доступ видео о совместном времяпровождении и о мероприятиях по командообразованию. Любой желающий, кто хочет ознакомиться с деятельностью компании Центра биржевых технологий, имеет доступ в офис и при желании может стать нашим клиентом. Кстати, клиенты Центра биржевых технологий активно делятся мнением о работе с нашей компанией в сетях, и мы гордимся тысячами положительных отзывов. Обвинения в попытках скрыть нашу деятельность абсурдные, все с точностью да наоборот. Передаю далі слово Дмитрію Ротарю, руководителю центра биржевых технологій в городі Черновцы. Продовжуючи тему, яку зачепив мій колега, хочу сказати, що співробітники національної комісії з цінних паперів та фондового ринку не провели належну роботу і опублікували відомості, що не відповідають дійсності. Нас звинуватили в тому, що ми користуємося послугами зарубіжного хостера і неправильно вказали його місце знаходження. Послуги і забезпечення діяльності домена Центру біржових технологій надаються компанію OVH Hosting, яка зареєстрована у Франції, а не у Фінляндії, як зазначено на сайті комісії. OVH Telecom – це постачальник інтернет-послуг з надання виділених серверів, реєстрації доменів, загального хмарного хостингу та войпі-телефонії. Штаб-квартира знаходиться у місті Рубечі на півночі Франції. Вибір хостера був продиктований турботою про безпеку. Безпеку нашої компанії, центр біржової технології та наших клієнтів, що для нас вкрай важливо. Наша компанія, в принципі, в минулому вже не раз піддавалася інтернет атакам У спробах забезпечити максимальний захист, ми вивчили різні варіанти і обрали той, який гарантує максимальну безпеку. Це найкращий в Європі хостер, який гарантує максимальний захист від ddos атак. До речі, варто сказати, що досвід нашої співпраці показав, що цей вибір був правильним. Ще один момент. Цей хостер не дає нам доменів. Хоча комісія ціни паперів та фондового ринку стверджує зворот. В принципі, використання хостингу зарубіжних компаній це звичайна практика, як для компаній всього світу, так і українських компаній, зокрема. Адже головний критерій вибору компанії хостера це безпека. Дякую, Дмитрій. Думаю, с учетом выдвигаемых на адрес претензий, не, лишних, не лишним будет подчеркнуть социальную жизнь компании ⁇ Центр биржевых технологий ⁇ Мы плодотворно и на постоянной основе сотрудничаем с украинскими вузами в Одессе, в Киеве и в других городах, где есть офисы компании. Мы приглашаем к себе студентов, проводим для них бесплатные занятия и семинары. Все эти мероприятия повышают финансовую грамотность студентов и в будущем помогут им как основать свой бизнес, свое дело, так и просто элементарно быть финансово грамотными. А молодежь – это наше будущее, это будущее Украины. Также мы разрабатываем различные курсы для преподавателей этих вузов, и они также у нас проходят повышение квалификации. И в целом мы уже более 20 лет проводим курсы по финансовой грамотности для всего населения Украины. Сейчас мы в бизнесе много идет разговора о, о социальной ответственности. И наша компания подтверждает это не только словами, а и на деле. Помимо повышения финансовой грамотности, наша компания также проводит и занимается благотворительностью. Об этом более детально расскажет моя коллега Якубовская Елена, руководитель Центра биржевых технологий в городе Львов. Прошу, Елена. Так, сьогодні вже було наголошено на нашій політиці відкритості і соціальному аспекті діяльності Центру біржових технологій. Не менш важливою для нас є благодійність. Проект допоможи, наш спільний проект журналом фінансов. Він діє в усіх офісах компанії. І всі співробітники беруть участь у благодійних заходах. Сутність проекту полягає у наданні підтримки і допомоги тим. Хто опинився в скрутних життєвих обставинах, це багатодітні сім'ї, діти з неповних сімей, діти, позбавлені батьківського піклування, які перебувають в інтернатах, притулках, будинках маляти, це пенсіонери, це люди з важкими медичними діагнозами. Тобто, всі ті, хто потребує цілком конкретної допомоги тут і зараз. З початком збройного конфлікту на сході країни з'явилися нові категорії громадян, які потребують допомоги. І центр біржових технологій не залишився осторонь цієї проблеми. Ми активно допомагаємо ветеранам АТО в усій країні, а також не залишаємо без уваги внутрішньо переміщених осіб з непідконтрольних територій. Приїжджаючи до цих людей, в їх сім'ї, ми привозимо їм необхідні ліки, продукти, медичне обладнання. Дитячий одяг, харчування та багато іншого. Сьогодні, на жаль, економічна ситуація в країні призвела до катастрофічного зниження життя населення, і багато людей потребують найнеобхіднішого. Втрати роботи або страшний діагноз стають для багатьох вироком. Саме тому наш проект є актуальним і життєво необхідним. Наша компанія, центр біржових технологій, вже надала допомогу і е, дала надію вже багатьом сотням людей. Ми успішна компанія і вважаємо своїм обов'язком надавати допомогу суспільству. Ми робили це до сьогодні і будемо робити в майбутньому можливо, навіть в більших обсягах. Спасибо, Елена. Передаю слово Мишурину Всеволоду, руководителю Центра биржевых технологий в городе Днепр. Я хочу сакцентировать внимание на том, что компания Центр биржевых технологий предлагает чисто информационный продукт, суть которого заключается в анализе рынка и подборе инструментов, наиболее актуальных на текущий момент. Но мы сами, то есть Центр биржевых технологий, эти инструменты не продаем, их продает брокерская компания. И неважно какая именно. Клиент выбирает ее самостоятельно. Мы же проводим анализ рынка и расчет возможности заработка на определенных инструментах. И каждый продукт, разработанный и предлагаемый клиентам Центра биржевых технологий, включает, я подчеркиваю, не предложение купить что-либо, а сам анализ и выводы экспертов. При этом... Центр биржевых технологий не работает с украинскими инструментами, а все, что касается международных финансовых рынков, не подпадает под действие комиссии по ценным бумагам. И еще. Выводы напрашиваются сами собой. По-видимому, сотрудники Национальной комиссии по ценным бумагам и фондовому рынку провели недостаточно тщательную работу по сбору и анализу информации о центре биржевых технологий. Что привело к выводам, не отражающим реальную ситуацию и порочащим нашу компанию? Ну что ж, я и мои коллеги обрисовали вам сейчас деятельность группы компаний Центр биржевых технологий. Мы ответили на все претензии и обвинения Национальной комиссии по ценным бумагам и фондовому рынку. Наша цель опровергнуть недостоверную информацию и не допустить того, чтобы были введены в заблуждение наши клиенты и граждане Украины. Хочу отметить еще один важный аспект деятельности компании «Центр биржевых технологий». Начиная с 2013 года, эксперты компании «Центр биржевых технологий» совместно с представителями Верховной Рады участвуют в работе над законодательным регулированием внебиржевого рынка здесь у нас в Украине. И наша цель и задача сделать так, чтобы этот рынок в Украине был стабилен, чтобы этот рынок в Украине был прозрачный, чтобы клиенты, которые работают на этом рынке, были защищены от всякого рода мошенников. Как вы видите, компания «Центр биржевых технологий» всегда работает в правовом поле и находится на стороне закона. Доводим до сведения Национальной комиссии по ценным бумагам и фондовому рынку, что во избежание дальнейших недоразумений мы переформулировали незначительную часть информации на нашем сайте. В частности, там, где, по мнению комиссии, информация содержала признаки рекламы и оказания услуг на фондовом рынке. Мы надеемся, что все вышесказанное, приведенные нами факты и аргументы в свою защиту, Национальная комиссия по ценным бумагам и фондовому рынку рассмотрит и опубликует на своем сайте официальное опровержение той недостоверной информации, размещенной там о компании Центр биржевых технологий 25 апреля. Спасибо за внимание, на этом все.